Преображения Господнего, сегодня праздник храмовый, здесь настоятель отец Александр Парченко, а это наш духовник, отец Константин, он любезно согласился на несколько вопросов по теме праздника нам ответить. Чем для вас является, отец Константин, праздник Преображения Господня? в первую очередь? В первую очередь, праздник Преображения Господня, является ну, как для меня как для каждого христианина для каждого верующего человека то что мы э, преображаемся преображаемся духовно и благодаря христу христос преобразился на горе фаворский и мы знаем что происходит великое чудо в этот день на фаворской горе сходит облако и ни один ученый, ни uh, одна наука не может объяснить, как это и почему происходит. Но мы, верующие люди, православные христиане, знаем, что именно в этот день преображения Господня, 19 августа, раз в год, на горе Фаворстей uh, сходит облако. И Господь тем самым показывает нам, uh, именно в uh, какой день Произошло это событие, и происходит до сих пор, происходит великое чудо в этот день. И смысл этого праздника. Главное, именно смысл какой духовный: что мы смысл жизни христианина каждого. Найти это, это преображение преображение, преображение нашей э, природы. И преобразиться сами по себе мы не можем. А преобразиться мы можем только благодаря. Помощи Божией, благодаря Христу. Господь преобразился на фаворе. И тот, кто уверовал в Него, истинно уверил, искренне уверовал, уверовал в Него, может также преобразиться, как и Он. Вот. Приобрести такую же природу. И приобрести это можно только одним образом. Искренне уверовал в Него. Если я верю, я могу преобразиться, да. да? Следуя за Христом, исполняя его волю, исполняя его заповеди, мы можем преобразиться. И поэтому смысл жизни каждого христианина, каждого верующего человека, искренне верующего Христа человека, это преображение, преображение нашей человеческой природы. Борьба с грехом, борьба с нашей поврежденной, падшей человеческой природой. И главная цель это обожение, соединение со Христом. Только через Христа и благодаря Христу мы можем преобразиться, мы можем стать новым человеком. Потому что каждый человек, который крестился однажды в своей жизни, это человек, который крестился из ветхого человека в нового человека. И каждый человек, который принял свою жизнь и в свое сердце, свою душу Христа, Он станет действительно таким, каким Господь стал на поворстве горе. Именно в этот день Господь нам показывает то, тот идеал, к которому мы должны стремиться, каждый из нас. И к этому идеалу мы можем прийти только одним путем, благодаря Христу и, и, и через Христа. И такой короткий вопрос. Ваш первый, вы помните, когда вас рукоположили, первый преображение праздника? Где он проходил? Чем запомнился? Вспомните в памяти? Есть? Конечно. Меня рукоположили 11 октября 2012 года в Киево-Печерской лавре. День памяти отцов Киево-Печерских дальних пещерах почивающих. И для каждого священника, который становится на этот путь, когда происходит вот это таинство. Та... У нас есть в церкви семь таинств. Одно из семи таинств ⁇ это таинство священства. И когда происходит э, этот момент рукоположения в сан священника, о, таинство священства, э, происходит э, как бы новый этап в жизни этого человека, который стал на этот путь. Поэтому, когда я стал священником в 2012 году, 11 октября в моей жизни настал новый этап моей жизни. Uh -huh. Это uh, в 2012 году. Uh, 2000, а преображение, 2010. соответственно, вы уже в, только в 2013 году, наверное. Я вот про него вопрос. Про ваш первый, когда вы священником стали. Праздник преображения. Помните его? Помню. Это ну, когда я был мерианином, вот до этого много лет, до скольки до 29 лет. Конечно, это был праздник в моей жизни, но когда я стал священником, то именно это событие, преображение Господня уже в сане священства, я воспринял вот не так, как вот миллионин. А вот и в священном сане это уже все было совсем по-другому. То есть как это произошло, каким образом? Ну, не знаю, тут словами нельзя это описать. Ну эмоции ваши передаете просто. То есть особое чувство, которое невозможно передать словами. А, особое да, состояние, ну, особое да. чувство, которое невозможно передать словами. Ну, Не слава возможно. Богу. Слава Богу.